Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9. На улице, в общем-то, такая же погода, как и в предыдущие дни. Светит солнышко, небольшой ветерок, небо ясное. Но на градуснике вы не представляете даже сколько градусов. 14 градусов тепла. Вот это, конечно, вот такая теплынь. Да, с погодой и с природой что-то происходит. Такое впечатление, что еще пару дней и все распустится, а потом холода. Я сегодня встала немножечко позже. Андрей уже пришел с работы и меня разбудил, потому что просыпалась ночью. Но ночью просыпалась я по причине, в общем, по маминой причине. Поэтому сегодня проспала. Как посмотрела на градусник, не поверила своим глазам. А днем, сколько ж будет днем? Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Ничего не было слышно. Только включалась сирена. Посмотрела по группам, тоже ничего особенного. Кто-то что-то там вдалеке слышал, но это такое, как и каждый день. Отдаленно все равно что-то слышно. Громкого ничего не было. Проснулись, и слава богу. Так что все в городе стабильно, все в городе спокойно. Сейчас нужно быстро поделать все дела, которые нужны. Конечно, когда я позже просыпаюсь, теперь нужно мне бегать. Нужно собираться и сегодня проехать по магазинам. Завтра небольшой праздник у Ромы. Поеду с ним, чтобы что-то подкупить. Ничего особенного делать не будем. В принципе, он ничего не хочет особенного. Не хочет накрытия вот этих столов, всяких салатов, которые я всегда делаю. Ну, поедем вместе, потому как нужно ему подсказать, что подкупить. Хотим просто пожарить шашлычок, салатик какой-то легкий. И он хочет купить тортик. И все. Никто сейчас пышно ничего не отмечает, поэтому все по минимуму будет. Но в магазин съездить нужно. А еще хочу снять денежку. Один человек прислал на донат для Алины. Вроде бы все вывелось сегодня из Донат Алерс. Получу эти деньги и завезу маме Алины. Конечно же, и от нас. Какую-то сумму тоже ей передам. Любая копейка сейчас им поможет. Так что вот такие на сегодня у меня планы. Сорвала цветок крокуса, который отцвел. Некоторые писали, что это вот эти вот тычинки, это тот же шафран. Но дело в том, что я, насколько знаю, не во всех сортах крокуса это шафран. Специальные сорта есть, которые выращивают, и вот с этих крокусов собирают этот самый шафран. Во-первых, не настолько здесь вот оранжевые вот эти вот тычинки, да, или как. Они такие рыженькие, но не оранжевые. И вот мне стало интересно, если сейчас залить кипятком, цвет будет или не будет? Шафран же дает цвет. Сейчас попробую. Но это не те крокусы. И потом еще я читала, что осенние сорта. Те крокусы, которые цветут осенью, а не весной. Может, я ошибаюсь, но я такую информацию читала. Вы знаете, немножко водичка пожелтела. Вот смотрите, какая стала. Так что цвет дает. Ну, не знаю. А может, это и те крокусы. Но для того, чтобы был цвет, конечно же, много нужно вот этих вот тычинок. Их же сушат. И они сжимаются, конечно, больше. Ну, вообще от нескольких штук, смотрите, водичка пожелтела.
Стоят в водичке отростки от моих пеларгоний. Ну вот посмотрела, смотрите, буквально за несколько дней пустили корешки, но корешки в основном пустили вот эти вот обычные пеларгонии, которые мои. Я поставила королевская пеларгония. Вот смотрю, еще ни один отросток не пустил корни. Но, возможно, дольше понадобится времени. Пусть стоят. А может быть и пустят. А те, которые пустили корешки, уже можно пересаживать. Надо купить земли, потому что у меня мало осталось. И буду садить в горшочки. Мои тоже очень красиво цветут. Конечно, тут уже все вперемешку. Есть малиновый, есть красный. Буду все равно рассаживать. А этот цветочек, который я вам показывала, смотрите, уже поднимается этот цветочек. Так что скоро-скоро расцветет. И второй, который с прошлого года, и который я не обрезала, тоже вот цветок будет. Видите? Так что у меня уже два вот этих вот красивейших будут цветка. Ну, я думаю, еще неделька-полторы, и мы увидим эти прекрасные цветы. Готовлю сегодня кокосовые вафли в электровафельнице. 100 грамм сливочного масла я растопила, остудила до теплого состояния. Добавила 50 грамм сахара, пол-пакетика ванильного сахара и щепотку соли. Все вот это сейчас перемешаю. Добавляю 2 яйца. И теперь все нужно венчиком перемешать и немножко взбить. Теперь сюда добавляю 40 грамм кокосовой стружки, 150 грамм муки и чайную ложку разрыхлителя. Все, сейчас венчиком буду замешивать тесто. Затем беру ложку, хорошо все перемешиваю. Тесто получается довольно-таки густым. Смотрите, какое оно с ложки не спадает. Вот такое вот тесто. Такое и должно быть. Тесто выкладываю на разогретую вафельницу. Выкладываю ложкой. Примерно по 1,5 столовой ложки и помогаю второй ложкой, потому как тесто густое. Закрываю крышкой. И эти вафли будут выпекаться минуты 4. Такие вафли я большими не делаю, потому как тесто густое. Они будут больше похожи на печенье. Вот такие получаются вафли. Моя вафельница испекла их за 3 минуты, потому как мощность более-менее нормальная. Они прекрасно отстают от вафельницы. И вот так вот выглядят. Переношу их на решеточку и даю остыть. И дальше делаю следующие вафли. Ну что, осталось вафли только попробовать. Я их ничем не поливаю, потому как у них свой аромат кокосовый. Немножко посыпаю сахарной пудрой и нашла несколько красных ягодок для контраста. Значит, друзья, эти вафли похожи на песочные. Они хрустящие и рассыпчатые. Больше напоминают печенье. Пробую. Точно песочное печенье. Со вкусом кокоса. Очень вкусно. Прелесть. Вкусное, вкусное. К чаю самое то. Из данного количества продуктов получается 10 вот таких вот средней величины вафель. Попробуйте, приготовьте. Я уверена, что вам такие вафельки понравятся. На данный момент, на эту минуту в городе вроде бы все тихо.
Все, слава богу, спокойно, но сирена включилась и орет. Всем тихого дня, всем до вечера.